суки. Как терновые пустые шлюхи. Кустарник? Он пришел, а пацанов? Шума было прикольно. Ему нравился лес. Лес. Вообще? Санин лес. Лес? Был настолько крут, что тёлки лапали его попец. Лес. Попец! Сказать ёлки, в начальной песне сказали, что тёлок нет. Были только пацаны, и он ебал его за пец. Лес. А как же ученицы его мамы? Вау! Блядь. Пиздец, тёлки классные. Ученицы его мамы были школьницы, поэтому он их не трогал, понятно? Хорошо, они его трогали. Они зажигали в нем. Красный я.